Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я рад представить вам нашего сегодняшнего гостя. Это удивительная Кымбат Дожан. 13 лет она работала на телевидении, потом 19 лет она была редактором, диктором, ведущей и продюсером агентства Хабар. Она была главным редактором казахского радио и директором детского телеканала. И мне, как исследователю феномена казахов, было очень интересно с ней познакомиться и узнать, откуда же идут корни у всех сегодняшних побед, у всех сегодняшних успехов. И какие новости были, например, 30 лет назад, когда Казахстан только стал независимым. В общем, об этом и о многом другом мы с ней побеседовали. Получилась очень интересная беседа. Поддержите наш выпуск лайками и комментариями и подписывайтесь на Алга Казахстан. Располагайтесь поудобнее и желаю вам приятного просмотра. Кымбат ханым, қалайсыз? Өте жақсы, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Мен де керемет. Мы много рассказываем новостей об успехах Казахстана. Вот. И есть у нас новости и в культуре, и в спорте, и даже в самых разных областях. Сейчас есть у нас новости про успехи в науке, даже программисты есть, бизнесмены, стартапы. В общем, какая-то фантастика. Поэтому мне было очень интересно с вами познакомиться и побеседовать, потому что вы видели вот этот весь процесс изменения Казахстана прям изнутри, потому что все новости эти проходили через вас. Вот очень рад, что вы сегодня к нам пришли. Рахмет, взаимно. Рахмет. В первую очередь хотел спросить у вас про ваше детство. Вы родились в Кызылорде. Кто были ваши родители? Как вообще ваше детство проходило? Да, я родилась в Кызылорде. Если вы знаете, это вторая столица после Оренбурга, столица Казахстана, Казахская ССР, Кызылорда, где зарождался казахский театр в 1926 году, где жили и работали такие корифеи театрального искусства, как Калибек Куанышбаев, Жмат Шанин. Это Жмат Шанин, первый дипломированный казахский режиссер, который отучился в московском ГИТИСе, и у него было... режиссеров было много, но самое главное, он был дипломированный режиссер с московским образованием. То есть я хочу сказать, Кызылорда – это то место, где было... в моем детстве, когда я еще не родилась, до меня, это становилось, мне кажется, там казахская культура. Да, в Оренбурге создавалось казахское радио, Казах Радиус, Ахмет Байтурсунұлы, который сперва это было 1921 год, и листовками вот это все зарождалось в Оренбургской степи. Это тогда еще была Казахская ССР в составе, имеется в виду, это наш город, наша столица. А потом уже Кызылорда, где Амре Кашаубаев пел, жил по этим маленьким улочкам Кызылорды. Он ходил на радио, заходил, например, казахское радио, там же тоже работало, маленький промежуток, но работало. И самое главное, вот, как я сказала, казахский театр драмы. Следующий, вот буквально через 2 года уже будет 100-летний юбилей. Драматический театр имени Мухтара Ауэзова. К чему я это? Мое детство проходило именно в том месте, где мои родители были простыми, но очень талантливыми людьми. Жили мы очень большой дружной семьей. У нас было 5 девочек, 5 мальчиков. Папа один-единственный сын у нашей бабушки. Аже, моя Рухья, ее звали, которая видела годы репрессий, годы голода. И сама это вынесла, и сама воспитала своего сына. И все время моей маме говорила, а мама тогда в медицинском училище училась. Ай, Алмагуль, ты там доктормын деп или там медицине там знаешь, рожай все, сколько Бог даст, столько рожай. И мама родила нас 10. И получилось так, что один Абсадык, это мой отец, который был из рода Душановых, он один, разросся такой большой семьей. И все мы жили очень, не скажу, что богато, но и не бедствовали, потому что папа был очень такой работяга, и он день и ночь работал, он мог в дальние командировки ездить.
Он, даже если один день ему удавалось, там, скажем, отдыха, он шел прямо, у него свое ружье было, он охотился, разрешение было, потому что мы могли и сайгачье мясо кушать, и фазаны, и зайцы, Дичь, и да? все дичь. Так что у нас была такая вот дружная большая семья, где мы все пели, играли на любых инструментах. Братья играли на домбре. У нас был фортепиано «Беларусь», на котором все играли, потому что мы все ходили в музыкальную школу. Почему-то я не пошла в музыкальную школу. Но все время я потом говорила: мам, а почему я не пошла в музыкальную школу? Спонсор сегодняшнего выпуска – Aviasales KZ. Поиск дешевых авиабилетов и кэшбэк от путешествий. На что они мне говорили: ты очень много читала книги, мы думали, что ты будешь, преподавателем или журналистом. Наверное, все это закладывается в детстве. Папа, например, беташар, что такое, знаете, Иван? Беташар – это когда молодые женятся, и невестки открывают лицо, грубо говоря. Я был на беташаре. И папа беташарша был. То есть в Кызылорде не все же умеют беташар делать. Это должно быть и не только владеть домброй, но еще петь и еще слагать такие гусьет, такие напутственные речи, слова. Отец этим обладал. Получается, вы вот в культурной столице росли, Да. вот в такой культурной ауре, и родители у вас тоже были творческие. Да, мама очень хорошо пела. Папа играл на домбре, братья на гитаре, на домбре, на фортепиано. На чем только не играли. Можно сказать, природой в нас была заложена уже музыкальность. А как так получилось, что вы попали в журналистику? Вот именно. Я попала сперва, скажем так, в телевидение, имеется в виду, я же училась в театрально-художественном институте, я готовилась стать актрисой, но если вернуться в детство, мы же тогда все вели, особенно девочки, дневник. Я помню, в классе 6 или 7 я написала «Мен диктор боламын». То есть мне очень нравилась Марьям Аимбетова, мне очень нравилась Бахчамал Ерманова. Это те дикторы казахского телевидения, которые просто сидели и нас знакомили новостями, там о погоде говорили. Тогда же не было никаких компьютерных... Телефонов не было, блогеров не было. Ничего, да. Только два канала. Один центральное телевидение, которое из Москвы, и второе наше казахское телевидение, которому уже в этом году 67 лет. Казахскому телевидению. И получается, вы попали на телевидение 13 лет, да? Были диктором и ведущей передач, да? Да, я попала вот второкурсницей. Тогда я написала «хочу стать диктором». А потом, когда я поступила в институт, я-то уже думала, что я буду играть баян, я буду жебек, я буду там тамирис, я буду там то-то, то-то. Но когда пришел главный режиссер телевидения и сказал, что проходит конкурс, я хочу видеть вас, кто у нас в аудитории так сидела, говорит, ну-ка, говорит, вы встаньте, можете, говорит, сказать пару слов? То есть он сперва проверял, кто говорит, у кого какой голос, наверное. Тем более театральный вуз, тогда мы очень сильные конкурсы были. Просто так никто не попадал, это нас просто через сито пропускали. И все имели хорошие голосовые данные, хорошую дикцию. И вот так я попала на конкурс дикторов, где я увидела чуть ли не 500 девушек.
из других вузов. Это сейчас называют кастинг, а тогда был конкурс дикторов. Фантастика. Помните свои первые эфиры? Как? Эфир? Первые, да, выходы свои, первые эфиры. Как это было? Да, еще как помню. Как это было? Ой, это вот как раз мандраж, о котором вы говорите, вот тогда у меня был действительно мандраж. Я думала, почему-то, думаю, много света, ничего не вижу. И бумага какая-то желтая на Тогда машине. с листа, да, читали? Да. Тогда ни суфлеров, ничего же не Да. было. Это же далекий 80 какой-то 4-й год. Боюсь сказать даже эту цифру. И эти желтые бумаги, и когда тебя ослепляют вот эти софиты, и я ничего не вижу, думаю, господи, как я это... Вроде у меня глаза нормальные были, а тут ничего. Но накануне, когда мне сказали, что завтра эфир, готовьтесь, мне Таныс Шандаулетович Утебаев, мархум, тогда он был главным диктором дикторского отдела, а я тогда студентка в общежитии жила. Оказывается, он позвонил в деканат, и мне замдекан факультета говорит, что-то уже 3-й звонок из телевидения. Иди, говорит, это, в деканате тебя ждут, ищут. Я взяла трубку, а мне говорит, это Таныс Утебаев, а я его по голосу узнала. Я говорю, да, ага. Говорит, Хамбат Душанова? Я говорю, да. Ну вот, вы прошли все 3 тура. Значит, 3-й тур был без нас уже, оказывается, имеется в виду. Они все отбирали. И говорит, приходите, завтра эфир. Я говорю, у меня билет куплен, это была зима, февраль месяц, я домой поеду. Каникулы. А тут сессия. И я говорю, сессию сдаю, я не могу, говорю, на телевидении сейчас. И вот таким образом я уехала домой на каникулы, приехала через 2 недели, и мне говорят, ну все, каникулы закончились, теперь давай, говорит, в эфир. И они мне дают за день вот это напечатанный сценарий. Она говорит, учи, завтра эфир. Открытие канала. Тогда у нас было не с утра прямо, обычные дни в 16:00 и до ночи. Только суббота-воскресенье с 8 утра, потому что вот сейчас мы можем, да, любой канал по 17-18 часов делает вещание. А тогда казахское телевидение 16 часов начинался в будний дни, а суббота-воскресенье, потому что это выходные, с 8 утра и на 2 языках. Я это так выучила, что я пришла, у меня от зубов отскакивало, но все равно надо же смотреть это, но я там буквы вообще не вижу. Вот это был мандраж. И мне казалось, что я пить хочу, но я знаю, что это прямой эфир, я же не могу встать и уйти. Ну, вот такой был эфир. И потом мне Таныс Утебаев говорит, а чего, говорит, боишься? Голос классный, хорошо смотришься. Чего боишься? Я говорю, не знаю. А у меня, оказывается, от страха аж губы побелели. Да. Еще же и пить хотела. Да, интересно. В общей сложности потом, получается, вы вот поработали диктором и стали главой Хабара, да, главным редактором целого... Ну, к этому агентства. времени очень много, конечно, времени прошло. Это же было одно казахское телевидение, а потом, когда пошли зарождаться новые телеканалы, КТК, ну и остальные, и потом Хабар, АО агентство Хабар отделялся от казахского телевидения, нас, конечно, сразу самых таких, скажем, профессионалов, это не только журналисты и дикторы, но и операторы, режиссеры, все ушли на канал Хабар. Там я отработала более 20 лет. А на Хабаре уже по всем ступенькам, можно сказать, журналистской стези я прошла. Потому что когда человек работает, видимо, в прямом эфире, уже ничего не страшно.
Это как твоя жизнь уже, без этого не можешь. Ты должна быть готова ко всему здесь и сейчас. С приходом независимого Казахстана как изменилось СМИ? Как поменялось телевидение, формат, может, изменился? Может, больше свободы стало? Ну, технику, может, новую купили? Да, техника не сразу, конечно, появилась в 91 году. Техника попозже, 95-й, вот когда начал Хабар первые шаги делать, вот тогда эти БТК МСП, все вот эти новые камеры, новые звукозаписывающие студии. А что изменилось в СМИ? Скажем так, вот первая пятилетка, мне кажется, мы были, вся страна в эйфории. Мы говорили только вот о хорошем, говорилось только вот становление, вот нам 5 лет, вот нам 10 лет, и все время давали сами себе отчеты. Может быть, где-то даже приукрашивали. Но вот эта свобода, что ты независимое государство и делаешь новости независимого своего государства, и, видимо, это вселяло в нас, каждого человека, не только журналистам, но и, наверное, всем гражданам республики, какой-то вот, пусть это будет высокопарно, такое вот прямо такое будущее мы видели. Оптимизм, да? Да, это оптимизм, и оно действительно в то время очень сильно, когда Казахстан начал со всеми государствами новые соглашения, новые какие-то проекты международные, оно появлялось, и сами выезжали, и главы государств приезжали к нам. Честно сказать, вот сейчас, если дали бы ту первую десятилетку или там первую пятилетку, я думаю, почему сейчас такого нету? Да, тогда не было такой коммуникационной силы, ни интернета, ничего, она только-только появлялась же. И соцсети, что такое, мы не знали. Но делали новости, которые смотрели только нас. И что интересно, вот до сих пор они говорят, ну, зрители, которые нас запомнили, они говорят: «О, мы вас помним, а я помню, какая была у вас стрижка, короткая такая. Я помню ваши очки». Вы представляете, целое поколение выросло, видимо, на наших новостях, они даже наши атрибутику помнят, мои очки, там может быть, мое кольцо. Вот. Настолько люди верили и смотрели только ТВ. Ну, не только ТВ, и газеты, и журналы, очень много... Радио, да, наверное, тоже большое. Да. А наше казахское радио, например, которому уже 103 года, да, и потом новые независимые радио, молодежные, музыкальные радио, когда появлялись как будто как грибы после дождя. Но это все кушалось именно в хорошем смысле этого слова. Сейчас не хочу говорить, что плохо, но действительно негатива больше мы даем. И этим, что ли, люди как-то подпитываются и этим живут, что ли. Хорошие новости не так. Они останавливают свой взор. Почему, я не могу понять. Да, я с удовольствием читаю, вас смотрю, когда про нашу казахстанскую культуру, спорт, туризм вы выкладываете. Я думаю, а я не знала, вот там по робототехнике, все силиконовые долины, вот это все у нас было. А теперь как будто все накрылось каким-то, как будто людей сейчас ничего не интересует. Хотя вот из наших новостей я вижу, что у нас есть такая молодежь, которая интересуется и выходит туда, на международную арену. Это же классно. А так новости мы делали и сами в это верили же, потому что это было, настоящее же было. Никто это, конечно, может быть, приукрашивалось. Как сейчас мы говорим, оказывается, столько-то заводов было заявлено открытие, но не открылись.
или столько-то там мостов надо было построить, но не построилось. Вот это, конечно, человека не то, что меня вот, например, коробит вот такие вещи. Кстати, как вот вы относитесь к тому, что сейчас есть профессиональные СМИ, да, телевидение, там радио, а есть вот такие просто обычные ребята, которые берут телефон, там И рассказывают... делают новости. Делают новости, все свинши забирают. Я не только про Алга Казахстан, про наш канал, я и про других, потому что сейчас каждый же может взять и вот так вот рассказывать новости и собирать огромную аудиторию. Нет, я очень положительно отношусь. Я иногда думаю, вот у меня же это не получается. Или надо было начать, что ли, мне тоже вместе с молодежью это. Это классно, кто это делает и умеет делать. А может быть, я и сама буду делать теперь после этого разговора, да? А у вас Инстаграм есть же мощный? Ну, да, сейчас у меня там тема получилась и социалка, и музыкальная сфера. Там все немножко вперемешку, надо привести в порядок. Но я не могу только одним это заниматься. Мне надо как-то все параллельно, чтобы было, шло. Кстати, с самого начала мы начинали говорить о том, что у Казахстана очень много хороших новостей сейчас, и тоже вы сказали, что был период, когда там 5-10 лет прям мощные, хорошие новости были. Как вы думаете, в чем этот феномен Казахстана, феномен казахов, который мы сейчас переживаем, откуда эти не знаю, бесконечные успехи? Каждый день я вижу какие-то успехи. Выплескиваются, да, такие? Я даже не успеваю за ними. Не успеваете, да? Что происходит? Как это происходило? Почему? Ваше какое мнение? Вы знаете, мне кажется, сейчас эти новости именно в хорошем смысле этого слова выплескиваются, и мы не успеваем уследить, да, за ними, и даже не прочитать, не посмотреть. Эти новости сейчас делают сами дети, которые родились после 2000-х годов. Вот им 20 лет, 22, 15, 14, 10 лет, кто уже в науку идут. 98-е, 99-е есть среди них тоже, но именно то время, когда дети родились 1-2, например, по примеру моих же детей, они, мы таскали одного в бассейн, второго в шахматы, потом они занимались еще и танцами. Но почему-то именно в то время таких международных, скажем, на международную арену выходить не было такой возможности. Во-первых, видимо, экономика была слабее, потом не было того интернета, который сейчас мы имеем. Сейчас любой человек может найти себе по вкусу любой международный конкурс, любой международный какое-то состязание, если спортсмен, да? Поэтому эти дети 90-х годов, они закрылись. Были, конечно, которые пошли через какие-то школы, может быть, у родителей были деньги. Если взять пример меня, себя, я работала день и ночь на телевидении. Для меня самое главное было, чтобы дети были никуда-то не ушли, а хорошо учились и ходили в свои секции, занимались своим спортом любимым, да. А так, чтобы глобально думать, для этого я должна была все это оставить. А сейчас что хорошо? Очень молодые пары, которым 30-35 лет, рождают детей очень много. 4-5 для них ничего не стоит. Я на них смотрю, я говорю, молодцы, рожайте, говорю. Моя мама рожала, говорю, это было давно, по 10. Вот сейчас идет волна, как будто мы повторяем эту историю. Сейчас молодежь, и они рожают, и еще успевают заниматься. Одного оставит няня, со старшим едет куда-нибудь в Турцию или в какую-нибудь американскую зарабатывает, чтобы это все делать. Да, и то есть
Мы вообще, сейчас мир стал открыт, и мы открыты. А казахи вообще талантливый народ. Вот честно. И сейчас вот какое-то новое возрождение идет. И в этом участие принимают дети, которые родились вот в 2003-2005 году. Это же классно. И я как бабушка за ним слежу, я говорю, как классно, слушай. И за своей внучкой это замечаю, например, 2-3 годика. То есть вот вообще идет в воздухе Казахстана, казахской степи какое-то вот обновление. Духовное возрождение сейчас идет, вот этот пласт очень сильно поднялся. Я не знаю, вот за этим надо, мне кажется, даже следить каким-то ученым, думать об этом и говорить, и писать, в чем феномен. А феномен есть. Вот вы сами говорите. Да. Это не только культура, спорт. Мы же есть те сферы, которые даже мы не думаешь, да? Может быть, есть где-то растет какой-нибудь там биолог или фармацевт, который сейчас хорошее какое-нибудь лекарство даст против того же ковида или еще чего-то. Поэтому вот надо просто теперь систематизировать вот во всех этих сферах. Та же самая культура, которая наиболее нам очень близок. Надо поддержать, да? Да. Системность, поддержка и самое главное... Как раз вот то, что вы говорили про музыку, вот... Я же был у вас несколько раз на концерте Дженси. Да, рахмет. Это же супер фантастика, потому что, во-первых, полный зал народу, во-вторых, ансамбль, где каждый исполнитель виртуоз на своем инструменте. Это очень сложно. Когда каждый сам виртуоз, каждый же хочет на себя чуть-чуть тянуть на себя одеяло, да? А тут они все вместе и еще играют, и звучат. И самое, что приятно, это то, что в зале много молодежи. Вот как раз те люди, о ком вы говорили, там 30 лет, 35 лет, они, значит, у них есть вот эта вот тяга, влечение к хорошей музыке, вот, к искусству. А что еще? Какие у вас еще есть сейчас? Вот я Женебека знаю. Когда я готовился, когда я спросил, а что можно спросить у вас? И там мне первое, что сказали, Женебек. Вот. Но я знаю, что у вас еще есть интересные проекты. Да, есть, конечно, есть чем поделиться. Я параллельно продюсировала фильм. Этот фильм буквально вот в мае месяце выйдет на экраны. Будет, конечно, предпросмотр, предпоказ. На премьеру мы вас пригласим обязательно. Рахмет, мен келемін. Этот фильм называется «Адам бол». Изначально, когда сценарий, все придумывалось, писалось, оно было такое, как жанр комедия. Но жанр комедия, она же огромный жанр. Там есть и комедия разная, да. А здесь получилось экшен. То есть с участием наших казахстанских актеров и нигерийских звезд. Почти 80% фильма было снято в Лагосе, Нигерии. Будет, значит, двойной прокат фильма. Нигерийские, значит, наши коллеги сейчас делают монтаж. Например, некоторые вещи, которые для них интересны, мы можем не понять. Точно так же, как шымкентский какую-нибудь шутку там на Западе не поймут, да? Мы вот эти места как-то углы обошли, да, и получается 2 монтажа. Будет и нигерийский свой, и наш казахстанский. Сейчас вот озвучка идет, актеры работают. 16 мая выйдет все это кинотеатры. О чем фильм? Это проблема отцы и дети, которая была она всегда. Пусть она
если 80-е годы мы были студентами, мы Арбузова Алексея читали, и Вавилова читали, и Вампилова читали, и там была проблема отцы и дети. А если дальше взять, глубже взять, это и Тургенев, например, да? И точно так же оно идет неразрывно. Эта тема не выбирает национальность. Это есть у всех. И у казахов, и у русских, и у всех. Здесь еще проблема показывается, где асфальтные дети, которые имеют все. Отец все сделал для того, чтобы там сын не знал никаких проблем и только может там как игрушка взять, там, пострелять там, или еще что-то. Фильм основан именно вот на этих, зиждется на этой проблеме, а этот парень в итоге оказывается, его отец высылает, можно сказать, своим партнерам в Америку, а самолет каким-то образом сел в Нигерии. И вот у них приключение случается именно в Нигерии. Ну, все я пересказывать не буду, но когда уже этот парень со своими друзьями возвращается и видит, что жерұйық – это Казахстан, и қазақ елінен басқа еш жерде әлемде мықты ел жоқ, потому что он побывал в Нигерии, увидел там, какие нравы и какие игры, и вообще, как с тобой могут пошутить, как с них требовали деньги. Вот это все, именно экшен он увидел. И приезжает, и отцу говорит, хочет, чтобы отец понял, что папа, мы неправильно вообще жили, мы неправильно живем. На что отец, он не понимает, потому что он же не был в Нигерии. Отцу самое главное же есть деньги, и что тебе еще нужно? Самое главное, Адам бол – это будь человеком при любом раскладе. Хоть ты в Африке побывал, хоть ты в Казахстане где-то в степи живешь, но самое главное не забыть, что есть сердце, и сердцем принимаешь все. Как бы этим 3 друзьям открываем мы глаза. Тем самым они открывают глаза зрителю, чтобы они поняли, что на этой земле, где твои предки жили, творили, и тебе это оставили, и надо жить, творить, делать только хорошее и быть человеком. Основной месседж фильма. То есть она даже не получилась комедийной. Поучительный получился, да? Да, больше такая нравственная, поучительная такая. Но, конечно, с элементами вот такой комедии, шуток. Я видел заголовки, я сейчас, вот вы рассказывали, я видел заголовки в новостях про этот фильм. Новый блокбастер снимает Нолливуд. Нолливуд, да. Нолливуд, да. Только вот мне постоянно хотелось добавить туда, что Нолливуд и Оливуд. Ну, Алматы, Оливуд. Вот так, да? Да, да. Интересно. Да, Нолливуд и Оливуд. Ребята, наш режиссер очень интересный, как режиссер. Очень много у него работ. Он и телевизионные программы делал, и на Балапан делал, когда я была там директором. Разносторонний такой. И он понимает, что сейчас надо давать именно ту пищу, которая, чтобы молодежь вышла и подумал, а как у меня дома? Или там тот же отец подумал, а чем занимается мой сын и что я ему даю? Вот это вот самое главное, чтобы была это, у каждого вот эта уже мысль появилась. Кстати, у нас есть рубрика, вот, в которой вы можете любой вопрос задать, а я буду отвечать. Любой? Любой вопрос. Один только, да? Ну, посмотрим. Или можно вытекающее из одного вопроса? Можем попробовать, да. Знаете, Иван, мне всегда было интересно узнать о вас
Нет, я начну так. Вот чисто по антропологическим данным, каждый человек похож на свою идентичность, на свою национальность, да, как-то ты видишь, что это человек этой национальности, этой нации. А когда вы появились на нашем вот информационном пространстве, и мы начали вот это все смотреть, следить, у меня первая была такая мысль, вопрос, что это не русский, что в корнях есть что-то от, не знаю, тюрков, не знаю, может, есть татары. Нелепый вопрос, да? Нет, вопрос уместный и, кстати, часто спрашивают. Да? Более того, когда я приехал в Казахстан, начали уже писать, что у меня лицо стало более казахским. Но это от бешбармака, я просто больше стал бешбармака кушать. А на самом деле, действительно, я по паспорту россиянин, вот. да. Мой отец украинец, мама русская, но я вот начал интересоваться тоже предками. Я знаю, что в Казахстане 7 дедов Да. знают. Я, к сожалению, не знаю. Вот, и поэтому мне стало интересно. Я начал спрашивать. И вот мой отец украинец, корни наши с Западной Украины. Родители моего отца, их выслали в Сыктывкар, Республика Коми. Они там познакомились, хотя они примерно из одного места, вот Западной Украины. Они там познакомились, поженились, родился мой папа, поехал в Петербург учиться, в университете познакомился с мамой. Мамины родители, они из Ижевска приехали. И вот там вот она сказала, что что-то, какие-то тюркские корни есть. На этом я пока остановился. Вот. Ну, дальше тоже буду узнавать. Поэтому вот вы спрашиваете, это часто вопрос, что там карие глаза, Иван, у тебя, там волосы вьются, ты случайно не казах? Там. Ну, наверное, детальнее, там, чтобы делать, нужно тест ДНК, да, или как-то так. Ну и надо с родителями побольше общаться. Родители Да. сейчас живут где? Родители живут в Петербурге, тоже мама следит за выпусками. Я им регулярно уже стал отправлять мясо уже. Ну, сейчас летом не отправляю, а так первый раз отправил немного казы на пробу. Потому что они хотели попробовать, но они видят, что я постоянно бешбармачничаю. Да-да-да. Постоянно ем бешбармак. Ну, тоже хотели попробовать. Я им отправил немного казы. Они говорят, ой, что ты так много отправил? Буквально несколько килограмм. Что ты так много отправил? Я говорю, подождите, вы попробуйте, и потом посмотрим. На следующее утро звоню, говорю, ну что, как? Они говорят, мы все съели. И я им уже целую такую коробку вот отправил. Уже 2 раза, кстати, отправил. И они там кушают. И постепенно им тоже там, ну, всякие презенты, там, сувениры, подарки. Их лица тоже становятся Постепенно, да. постепенно. Да, надеюсь, что, ну, все будет хорошо, и я их хочу в гости пригласить, потому О, что они не круто. были в Казахстане. Очень хочу им показать горы алматинские, чтобы они вот где-то в санатории за Аль-Фараби пару недель отдохнули. Вот, все попробовали там, ну, естественно, в Гатоп я их свожу, в музей Костеева. Конечно. Такую хорошую Приезжайте в экскурсию. Астану тоже. В Юрца в Астану тоже получится, но пока что планы... Не все от меня зависит, я бы так сказал. Понятно. Наверное, конечно, можно бесконечно разговаривать с вами. Можно хоть 5-часовую передачу делать, но мы вот в рамках все-таки нашего формата Ютуба должны постепенно закругляться. Конечно. Поэтому я вот хочу вас спросить, вот с учетом того, что вы наблюдали вот всю вот эту историю Казахстана, и сейчас мы на каком этапе находимся, вот эти все феномены, о которых мы сегодня говорили, вот эта вся фантастика, какое вы можете дать пожелание, может быть, какие-то слова напутствия, может, какой-то совет вот тем, кто нас посмотрит, если нас посмотрит молодежь, как нам дальше идти и вот не сбиться с этого пути и сохранить вот этот Алга Казахстан, напор и направление?
Я, как человек, который все время работала в прямом эфире, на которую не то что нельзя опаздывать, на которую надо идти за 5 часов до эфира, готовиться, да, к этому. Это в первую очередь ответственность. Хотелось бы, это не то что напутствие, это как мое жизненное кредо, что ли. Человек должен быть ответственным, каждый человек на своем участке. Чем бы он ни занимался. И самое главное, знаете, чтобы... Если я буду говорить сейчас о коррупции, тема, которую не хочу даже трогать, затронуть, но оно параллельно идет. Я просто очень жаль наших детей, которые сейчас это видят, и я боюсь, чтобы они не взяли это как за правило. Если искоренить коррупцию, как, скажем, в Сингапуре, Казахстан, не знаю, догнал бы, обогнал бы многие страны. Нас погубила просто коррупция. Но новое поколение, оно не такое. Новое поколение не такое. Но представители нового поколения идут и работают в госсектор, идут и работают государственными служащими, где оно еще, вот, скажем так, он Осталось же. зафундаментировалось уже. Этот фундамент как разбить? Вот как раз наша новая молодежь. Вот она Наша и- задача, да. И поэтому я и говорю, надо всегда встречаться, идти в молодежь, слушать их, не говорить со своей трибуны, со своей напутствия. Вот мы были такие, вот мы были сякие. Нет, их слушать. И потом из этого делать хорошие какие-то, чтобы был результат. Потому что сейчас молодежь много не слушает. Например, дашь какое-то редакционное задание, через 10 минут придет, переспросит или там другому скажет: иди сходи, узнай, я уже забыла, что сказали мне. То есть Да. сейчас у людей восприятие слуховое, оно как будто закрыто. Они могут тебя видеть, но не поздороваться. Хотя знают, что тебя видит, и должен человек поздороваться, особенно если ты младше. Да? Это, наверное, еще из-за того, что информации очень много. И молодому человеку надо все переваривать. Могут видеть и не видеть. Да, а сам в своей... Да, мысли. могут делать вид слушать, но не слышать. Так что, наверное, у нас очень много слов было. Слышащее государство, Жаңа Казахстан, перспективная молодежь, креативная молодежь. А теперь Адал Адам на арену выходит. Вот это все одним только словом: Адам бол, Адал Адам бол. Вот на весь вот этот, то, что мы перечисляем, сидим, это вот как у Абая Адам бол. Будьте людьми, в общем. Да, Будьте человеками. будьте человеком. Вот тогда не будет ничего плохого. Да, золотые слова. Будет только хорошее. Будет только Тем совершенно. очень много, да, но иногда я думаю: Господи, как можно все это... Ты не охватишь, невозможно объять необъятное. Но опять же, вот каждый человек тем, что занимается, тем, чем занимается человек, будет делать ответственно и хорошо, и идешь в люди с этим хорошим, вот тогда, наверное, по кирпичику, как этюд маленький, составляется очень большая картина, хорошая картина Казахстана. Хорошее пожелание. Вот. И надеемся, куда класса. Ахрын. Вот. Все мы адам
боламыз. Да? Правильно сказал? Адал адам боламыз. Адал адам боламыз. Вот так.